Расскажите, пожалуйста, как вы попали в батальон? Батальон попал, ну, изначально с Майдана, подсоединился к правому сектору как таковому. Вот, а потом уже ситуация в стране менялась, и потихонечку все пришло к боевым действиям, в котором, в принципе, дух Добровольский Украинский корпус и участвует. Учились, практиковались практически все время в бою, разведка боем и тому подобных вещах, поэтому какой-то так... Подготовки не было, семья особо не знала, куда я уезжаю. Вот они, ну, в принципе, до них много деталей не доходит. Вот. И слава богу, что меньше нервничали. Поэтому ну, вот, вот такие моменты были только подготовки. Как таково, все узнаем в бою. Ваши первые эмоции, когда вот вы оказались в зоне АТО и, в принципе, территориально, где вы были изначально? Территориально это Днепропетровская область. Наша база, оттуда, в принципе, начинались первые операции. Эмоции, ну это все новое, я никогда не служил, у меня даже в принципе не, не, не было военной кафедры, у меня три высших образования, все гуманитарии, поэтому эмоции, ну это впервые для меня, слава богу, и думаю, что последний раз. Вот. Смешанные эмоции, страх, непонимание, желание сделать что-то для своей страны, в какой-то мере эйфория, то есть ну, очень разное было состояние. Мы знаем, что вы вот один из тех героев, Которые защищали И защ... продолжают защищать аэропорт Один из киборгов Расскажите, пожалуйста Наиболее запоминающиеся моменты Наиболее острые Какие-то периоды Наиболее острые периоды Три боя Последний, в котором я, наверное, был ранен Наверное, с этого начнем Это было 10 дней тому назад вот. Скажем так Шли колонны Двух ребят до сих пор найти не могут Я получил три пулевых ранения До этого это была Степановка 4, Грубо говоря, там Несколько километров от России Вот, и до этого Первый бой, наверное, был Это был Нитайлов ну, Такие три самых, наверное, запоминающихся Что больше всего запоминается На войне открываются Вся суть человека, такой, какой он есть Снимаются все маски И ты понимаешь, чего стоит тот или иной человек И человек в целом вот это, наверное, самое запоминающееся на Против кого вы воюете? Против кого воюем мы? У нас фронт идет с двух сторон. Мы находимся по центру. Можно сказать, что как на наковальне. А спереди у нас идет внешний враг, скажем так, Россия. Изнутри у нас идет система, которую стоит менять и нужно менять, потому что в будущем нам нужно будет смотреть в глаза своих детей. Поэтому мы воюем, с двух, мы воюем с двумя сторонами. Мы сейчас находимся именно по центру. К сожалению, в нашей стране самопонимание само добровольческого корпуса, это то, что в принципе у нас нет ни финансирования, ни помощи со стороны, со стороны государства как такового. Вот. Нам помогают наши друзья, наши волонтеры, люди, которые разделяют наше мнение. Вот это, наверное, основные проблемы. Основные проблемы... Плюс ко всему, что, как я и говорил, у нас есть внутренний враг, который нам очень часто мешает. А, поэтому мы не просим, чтобы нам помогали иногда, а просим, чтобы нам просто не мешали. Вот, наверное, с этим у нас основная проблема. А вот эти сепаратистские группировки, какие они в бою? Они достойные соперники и противники или это больше какой-то пафос, это все наигранность какая-то? Ну, скажем так, те люди, которые там остались, сепаратисты, потому что, в принципе, мы очень часто сейчас замечаем именно регулярные войска России. А те люди, которые мы это называем сепаратистами, это в большинстве случаев в своем люди, находящиеся под наркотическим опьянением. Вот. Очень часто мы замечаем, потому что мы с ними боремся, и когда они получают ранения, потому что мы очень часто вступаем в ближний бой Когда они получают ранения, они иногда даже не осознают Сильнейшие ранения, после которых люди не выживают Они могут выйти на танк с, с пистолетом Макарова Они могут там, ну, делать совершенно непонятные для человеческого разума вещи Сила человеческая проявляется в чистоте разума А их разум он замутнен Что бы вы посоветовали ребятам, которые сейчас готовятся идти в АТО? Каждый делает свои решения. За свою жизнь, в принципе, отвечает только тот человек, который ее проживает. И когда человек готовится к тому иному поступку, он должен понимать, что он делает, как он делает, а почему он это делает. А смысленно подходить к этому вопросу. Вот что я посоветовал ребятам, которые идут туда.